Всех приветствую. Обзор, анализ, прогноз криптовалют. Записываем, как всегда, обновление ситуации на криптовалютном рынке. Неделя нас ожидает непростая, множество ключевых событий. Ну а в этом ролике, как всегда, рассмотрим парочку статистических показателей, несколько новостей и графики биткоина и парочки альткоинов. Что касается статистических показателей, вот такая метрика. На нее я наткнулся в Твиттере, называется она Chaikin Money Flow. В очередной раз нам здесь демонстрируют, что дно у нас было пройдено. И не просто пройдено, а индикатор даже начал разворачиваться наверх. В прошлый раз, в конце 2018 года, была подобная же ситуация. Данный индикатор спускался. В самой пиковой точке он развернулся и направился наверх. В нашей же недалекой истории также это случилось. Индикатор спустился вниз, сформировал разворот, однако цена пошла еще ниже добивать оставшихся трейдеров на рынке. Но все-таки это по-прежнему является косвенным фактором того, что здесь мы видим даже еще более уверенный сигнал по данному индикатору, чем был в 2018 году. Мы здесь даже сформировали по нему своеобразную дивергенцию. То есть индикатор развернулся, а цена еще немного спустилась вниз. И если же он отработает, то можно ожидать хороший отскок наверх. Хочу порекомендовать вам международную криптовалютную биржу BitGet, которая успешно работает уже с 2018 года. BitGet входит в топ лучших бирж мира по объему торгов деривативами по версии CoinMarketCap и CoinGecko. Биржа не поддерживает дискриминацию по национальному признаку и не накладывает ограничений только из-за факта проживания в той или иной стране, в том числе России и Беларуси. К тому же для торговли на споте и фьючах не нужно проходить процедуру KYC и подтверждать свою личность документами. Что касается торговли криптой, то на бирже есть несколько различных способов. Маржинальная торговля фьючерсами с расчетом в USDT, USDC, либо биткоине, эфириуме и рипле в качестве универсальной маржи. Есть классическая торговля на споте, но без комиссии. Есть сеточная торговля. Торговый бот будет 24/7 совершать сделки по заранее настроенному алгоритму, автоматически открывая позиции и фиксируя прибыль на малейших движениях рынка. Также есть копи-трейдинг. Можно просматривать статистику трейдеров, выбрать наиболее прибыльного и стабильного и подписаться на автоматическое повторение его сделок. Либо можно самому стать трейдером, на которого будут подписываться и дополнительно зарабатывать еще и на этом. Если же вы еще новичок, то можно начать торговать в разделе демо-трейдинг, не рискуя своими средствами, а используя демо-фьючерсы. Свою же крипту можно направить, например, в стейкинг, который будет приносить до 20% годовых пассивного дохода. Также на BitGet есть P2P-площадка для удобного пополнения и вывода средств с помощью банковских карт без комиссии. Для тех, кто хочет максимально выгодно начать торговлю на бирже BitGet, в описании к видео есть ссылка, дающая кэшбэк в 20% на торговую комиссию. Регистрацией по ссылке вы также поддерживаете и мой канал, поэтому заранее благодарю. Регистрируйтесь по ссылке в описании и торгуйте на бирже BitGet. Многие сейчас считают, что падение еще может быть продолжено, потому что в процентном соотношении недостаточно мы еще упали. Всего на минус 77%. Однако, если взглянуть на историю, то мы видим, что данный процент падения на каждом медвежьем рынке снижался. В самом начале истории биткоина падение составило 96%, затем 86%, это на 10% изменения произошло. После этого в 2018 году 84% падения. Снижение небольшое в сравнении с предыдущим случаем, но оно все-таки есть. И сейчас мы видим минус 77% падения. Данное изменение меньше, чем 10% в сравнении с прошлым показателем. Поэтому в этом плане все нормально. Теперь давайте посмотрим, какие новости нас ожидают на этой неделе, какие важные события произойдут. Во вторник, 13 декабря в 16:30 по московскому времени будет опубликована информация по индексу потребительских цен. В среду же более важная информация, кроме запасов сырой нефти, которая будет опубликована в 18:30, в 10 часов вечера и в 10:30 будет у нас целый ряд событий. Будет заявление ФОМЦ, будет долгожданное решение по процентной ставке ФРС, и после этого через полчаса пресс-конференция ФОМЦ, которая также задаст тон на последующие изменения процентной ставки. На данный момент по прогнозу повышение ожидается на 0,5, предыдущие показатели, то есть сейчас, которые действуют, это 4% ровно, и ожидается, что будет 4,5%, то есть на 0,5% будет поднято. Но есть также шансы на повышение всего на 0,25. Тогда будет это просто шикарной возможностью отправиться всем рынкам, в том числе и криптовалютному, наверх. Ну и в четверг
15 декабря также множество событий, все они в 16:30. Будет опубликовано 4 важных экономических показателя: базовый индекс цен розничных продаж, число первичных заявок на получение пособия по безработице, индекс производственной активности и объем розничных продаж. В момент объявления этих показателей также возможно повышение волатильности. Теперь посмотрим несколько новостей, которые заставили обратить на себя внимание. И первая из них — это Евросоюз установил лимит для криптовалютных транзакций. Это будет сделано в рамках новых правил, которые призваны затруднить использование наличных денег и криптовалютных операций в преступных целях. Согласно новой директиве Евросоюза, с 6 ноября в странах Евросоюза для одного платежа наличными можно будет использовать не более 10 тысяч евро. Министр финансов Чехии пояснил, что таким образом пользователям будет гораздо сложнее оставаться анонимными при покупке или продаже цифровых активов. Также Евросоюз согласился с тем, что криптотранзакции стоимостью более 1000 евро будут проверяться операторами транзакций и поставщиками услуг виртуальных активов. Кроме того, ЕС будет проверять этих поставщиков в отношении борьбы с отмыванием денег и финансированием. В общем, как всегда, все якобы во благо людей, а на самом деле закручивают гайки и увеличивают контроль. Вдруг вы захотите купить чего-то такого, что они не одобряют. Если продолжать тему регулирования криптовалют, то вот конгрессмен США обвинил главу SEC в провале регулирования криптоиндустрии. Теперь Гэри Генслер, это тот самый глава SEC, должен дать показания перед Конгрессом касательно своего подхода к криптовалютному регулированию. А все потому, что его раскритиковали, некий Том Эммер на него накатал жалобу из-за того, что ему не понравилось, что усилия регулятора по сбору информации о криптовалютах компаний были недостаточными, и из-за этого возникли проблемы с биржей FTX, последствия которой скоманулась. В данной статье конкретной даты не указано, когда ожидается какое-то решение, либо ответ Гэри Генслера. Но будем следить за темой. Я думаю, будет важным последить, как отреагирует глава SEC. Либо он забьет на эти обвинения, либо попытается оправдаться и будет закручивать гайки всей криптоиндустрии еще сильнее. Следующая новость также касается косвенно регуляции криптовалют. Джон Тестер. Криптовалюты нельзя регулировать, поскольку это докажет их легитимность. Достаточно забавная фраза. Можно подумать, если не замечать криптовалюты, то как будто бы их и нет. Джон Тестер — это сенатор в США, и он заявил: «Я считаю, что цифровые активы не смогли пройти тест на герметичность. Я не нашел того, кто смог бы объяснить мне, в чем заключается их ценность. Проблема в том, что если мы будем их регулировать, люди станут думать, что криптоактивы действительно законны». Его высказывание достаточно странное с любой стороны. Даже если абстрагироваться от темы криптовалют и допустим, что он против криптовалют, то как поможет бороться с криптовалютами просто их игнорирование? По-моему, это даже лучше для крипты. Логики у этого мужика не прослеживается. И еще 3 новости из России. Первая новость — это то, что в России начали выявлять майнеров. Что-то они запоздали. Многие майнеры уже отключаются, они их только начали вылавливать. Суть статьи сводится к тому, что они начали вылавливать их по, так сказать, тратам электроэнергии. То есть они смотрят, сколько на данном счетчике была средняя потребляемость. И если произошел резкий рост, то они туда выезжают и пытаются как-то выяснить, не майнит ли человек нелегально. Какое они имеют на это основание, пока непонятно. Нет ни закона о майнинге, как в принципе его запрета получается. И если человек исправно платит за электроэнергию, на каком основании они его могут отключить? Ну и следующий пункт — это кто их вообще пустит в помещение без разрешения смотреть, есть ли там майнинг-ферма. Ну, в общем, по сути, какое-то запугивание. И вслед за этой новостью вышла вот такая. Глава Иркутской области предложил создать майнинг-зоны по типу игорных. То есть собрать всех майнеров, например, в Иркутской области и выделить под это дело территорию. То есть приезжайте, стройте свои там майнинг-фермы, туда будут проводить, как пишут в статье, линии электропередач, которая способна выдержать напряжение соответствующее. Естественно, там завысят тарифы, естественно, все это там будет подконтрольно. Ну, с одной стороны, неплохая инициатива, если бы это было пару лет назад, когда не было бы санкций, когда майнинг еще приносил хорошую прибыль, когда хайп криптовалют был практически на пике или хоть как-то рос. Сейчас же кто поедет майнить в Иркутскую область? Сомнительное, конечно, мероприятие. Ну и к тому же пока нет соответствующих законов, о чем и сообщается в статье. Принятие закона введет эту деятельность в правовое поле.
пока в правовом поле майнинга нет. И завершающая новость, также связана с Россией и санкциями. В Даркнете появились услуги по выводу заблокированных активов с биткоин-бирж. Предлагается вывести деньги с заблокированных аккаунтов Binance, Kraken, Huobi, KuCoin. Как сказано в объявлениях, предлагается сбросить KYC, либо вывести средства на незаблокированные аккаунты, и делать это будут якобы приближенные к службе безопасности бирж люди. Комиссия за данную услугу составляет от 35 до 85% средств, выводимых с заблокированных аккаунтов. По мне, так это попахивает кидаловым. И если они еще и берут эти средства до выполнения своих обязательств, то это еще больше кидалово. И вполне вероятно, передав такие средства мошенникам, вы не увидите как свои заблокированные средства, так и те, которые передали. Теперь давайте посмотрим, что у нас происходит на графиках. Конечно же, с биткоином мы начинаем. Что произошло за выходные после нашего последнего видео? Предполагалось у нас, что мы можем дойти вот до этого пика, отрисовав пятую волну. Мы сформировали пробой наверх треугольника отмеченного, что в принципе как бы подтверждает мою теорию. Пятиволновик здесь появился. Вполне вероятно, здесь могла бы быть усеченная пятая волна, так что этот сценарий по-прежнему в силе. К тому же нисходящее движение идет в 3 волны на данный момент. Если мы будем как-то перестраивать данное движение в пятиволновик, что будет являться импульсом, там уже варианты появляются новые. Пока 3 волны вниз можно считать за коррекцию в волне 4, но не факт, что мы развернемся отсюда. Слишком уж она по времени небольшая в сравнении, например, вот с этой двойкой. Критическая зона для этой четвертой волны — это пик предполагаемой волны 1. Находится он на уровне 16650 примерно. До сюда мы пока не дошли, еще есть расстояние. И касательно данного варианта, следующее движение может быть уже заходной импульс и движение дальше наверх. Данные зоны убираю. Если мы будем все-таки отрисовывать волну 5 вот этой голубой структуры, то целевая зона здесь достаточно широкая. Начинается она с предыдущего пика. То есть, опять-таки, вот здесь на завершение волны 5 в волне 3. Это у нас минимальная зона при данной разволновке. Оптимальная расчетная зона у нас начинается с уровня в 18 тысяч, что совпадает вот с этим пиком, сформированным в ноябре. 10 ноября 2022 года. Это в случае данной структуры. Но хочу показать еще вот такую штуку. Сейчас на другой, на чистый график перейду. У нас здесь формируется опять треугольник, но достаточно большой. Хаи у нас понижаются, лои повышаются. Поэтому стоит рассматривать и еще дополнительный сценарий. Цена сжимается в данный треугольник, и это может быть вполне вероятно треугольником, который является предпоследней волной, и также вылет будет наверх. А, Б, С, Д, Е. Предположительно при таком сценарии, и выход наверх из него, в рамках чего он у нас может быть. Данный треугольник может быть, если мы сформировали, например, 1, 2, тройку завершили здесь, это у нас четверка и будет еще пятерка. Также неплохой сценарий для продолжения роста, и он вписывается в правило, так как завершение четверки будет с ортодоксальной точкой выше предполагаемой волны 1. Последим за двумя этими сценариями. В любом случае, что там, что здесь, вылет предполагается наверх. Поэтому нужно будет смотреть, как будет вести себя цена на выходе новостей, которые я озвучивал ранее в этом ролике, и понемногу корректировать структуру. По эфириуму есть аналогичная ситуация. Если мы берем данное движение как импульс в рамках укороченной волны 5, волны 3, что вполне нормально. До зоны мы не добили, но это укладывается в рамки структуры. И также может быть здесь волна 4. Зона, докуда мы не должны доходить, и зону, которую мы не должны перебивать, это у нас 1215 примерно. И отсюда вылет в пятую волну, целевая зона на волне 5, это где-то 1290, 1200, даже 1300, вот в эту зону. Это по аналогии вот с этой структурой биткоина. Ну и думаю, дополнительный вот этот вот вариант можно перенести и на эфириум, разрисовывать я его не буду, потому что здесь также все закручивается в треугольник. Тоже хаи понижаются, лои повышаются. Все это дело похоже на треугольник, но разволновка будет немного другой. Но принцип тот же. Парочку монет быстренько гляну. Из комментариев здесь ничего особо интересного нет, но посмотрим, что произошло на них за последнее время. Смотрел я на них еще в 2021 году, год назад, и здесь был шанс на разворот. Неплохо отскочили, скорректировались. Была возможность здесь зайти со стопом за основание. Естественно, кто стоп не поставил в глубокой просадке, вот для чего нужны стопы. Если сценарий не отыграл, то
можно сэкономить достаточно много денег, а потерять небольшой процент, который вы закладываете сами. Что у нас сейчас происходит? Улетели мы достаточно низко, но неплохо, что на этих низких уровнях появились объемы. Однако же каких-то заходных импульсов здесь пока по-прежнему не видно. Нисходящее движение, и здесь бы я не рассматривал какие-то входы. Да, импульс был, но он был недостаточно сильным. SXP бы я проходил стороной. И еще одна монета, монета DIA. Что у нас здесь? Так, тоже ее рассматривал достаточно давно. Это май даже 2021 года был. Тогда мы только начали падение, и была отмечена зона расчетная для четвертой волны. Здесь вообще никаких отскоков, здесь даже и входов не было, поэтому пролетели низко, пролетели практически до дна, пробили хай предполагаемой волны 1, поэтому здесь никаких входов не было, здесь все прекрасно. Никаких убытков нет. Такого большого количества объема внизу не наблюдается, как по SXP. Касательно самых последних движений, не особо нравится монета. Здесь тени такие сверху, как будто их придавливают лимитками сверху. То есть как только цена отрастает, сразу прибивают вниз. Поэтому я бы в эту монету не заходил. Да, здесь есть структура, по которой можно зайти. Вот здесь вот неплохой рост, но объемов нет. Что можно здесь рассмотреть? Но если в качестве какого-то усреднения, то нет, здесь также даже локально нисходящее движение. Нет, также лучше проходить мимо этой монеты, если вообще на большом таймфрейме смотреть. Но выглядит так, что шансы какие-то есть. Дивергенция на индикаторе, какие-то всплески объемов есть, то есть кто-то же ее покупает, откупает, хоть как-то манипулятивно. А если SXP глянуть также, ну вот, последнее вот это снижение сформировало на недельном графике неплохой дивер. Также после получения хороших откупных каких-то объемов, свечей, можно на откате рассмотреть лонги, но пока лучше пройти мимо этих двух монет. На этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, регистрируйтесь по ссылке в описании на бирже BitGet. Всем удачной торговли и счастливо!